Первая мировая Великая война, Вторая Отечественная – так называют этот глобальный конфликт современники, начавшись в 1914 году после убийства эрцгерцога Фердинанда. Война продолжалась 4 года. В ней участвовали 2/3 существовавших на тот момент государств. Россия начала наступление Восточной Пруссии в августе 1914-го, сорвав германский план Блицкрига. Среди миллионов мобилизованных были и те, для кого служба не была обязательной – добровольцы с национальных окраин империи. 28 июля 1914 года началась Первая мировая война, в которой участвовало 38 государств, и это 1,5 миллиарда человек. Ну и, конечно, для защиты своих рубежей стали все жители нашей страны, Российской империи на тот момент и, конечно, ингуши. Подборкой бойцов занимался старший помощник начальника Назарановского округа Терской области Эдель-Султан Беймурзаев. Рыцари чести и долга. Так родилась Кавказская туземная конная дивизия, вошедшая в историю как Дикая дивизия. Сформированная в 1914 году из добровольцев Северного Кавказа и Закавказья, для которых по закону не было воинской повинности, она стала символом доблести и верности России в тяжелый час. Ингушский конный полк возглавил полковник Георгий Александрович Мирчеле, который прибыл в Владикавказ на формирование самого полка 11 сентября 1914 года. В общем-то, этим заканчивается. А 23 августа заканчивается формирование самой дивизии. Они были собраны в Галиции. Кстати, там присутствовал и сын Льва Толстого, Илья Толстой, который был как журналист-писатель. 6 полков Дикой дивизии прошли славный боевой путь. Всадники-ингуши, известные лихой отвагой и мастерством клинка, участвовали в самых ожесточенных боях на Юго-Западном фронте, в карпатских операциях, наводили ужас на противника своими дерзкими атаками. Их жертвенность была особой, они шли на войну по зову сердца, защищая общую отчизну. Во время войны они участвовали во всех сражениях, в том числе и знаменитом Брусиловском прорыве, который состоялся 22 мая 1916 года, где железная кайзерская дивизия потерпела поражение. Ингушские всадники в Дикой дивизии заслужили славу одних из самых бесстрашных и умелых бойцов. Их атаки в конном строю наводили ужас на противника. В регионе особенно чтут память своих земляков, сражавшихся в составе Дикой дивизии. Их имена возвращают из забвения, их подвиги становятся частью общероссийской памяти о Великой войне. На долю ингушей приходится 14 полных георгиевских кавалеров. Те, кто получили там первую степень, вторую, третью или четвертую в разных количествах, участвовал, допустим, Дагестанский Осетинский полк возглавлял Мальсагов Саварбек Тавсалович. Это один из 5 генералов царской императорской армии. Участвовал Бекбузаров Сысламбек. Он также был генералом. Он был и человеком, который получил 2 высокие награды. Это Георгиевское оружие и Георгия 4-й степени. Война стала катализатором внутреннего кризиса. Тяготы тыла, миллионные потери, усталость привели к февральской, а затем и Октябрьской революции 1917 года. Российская империя пала. Брестский мир 1918 года вывел Россию из войны, но не принес мира ее народам. Подвиги солдат и офицеров, в том числе героев-ингушей, были забыты на десятилетия, вычеркнуты из национальной памяти революционным вихрем и последовавшей гражданской войной. Сегодня, 1 августа, в День памяти российских воинов, погибших в Первой мировой войне, мы восстанавливаем историческую справедливость, возвращая из небытия имена и подвиги. Тамара Хашагульгова, Адам Мережков, Магаз 24.